обратились в фонд Рината Ахметова с помощью на, на, оказание реабилитации. Нам, конечно, очень сильно помогли. Мы сейчас здесь находимся. Мишки очень нравится. 11 11 такая дата прямо, 24 -го года. Наш Мишка всех на ночь поцеловал. В 10 часов вечера была тревога. Мы пересидели все в коридоре. Он всех поцеловал и лег в в кроватку свою. И потом в полвторого ночи мне разбудила собака, у нас собака есть, маленький Юрик, который начал лавкать. Я думала, у нас большая квартира, четырехкомнатная была. И я подумала, надо ее в дальнюю комнату завести, чтобы она не разбудила ребенка. Я вышла, завела собаку в дальнюю комнату. И тут просто начало все рушиться. Я даже не поняла, как, что. Просто сыпется, там пол, пол подрывается. Открываю дверь в комнату, а комнаты нет. А пола, пола нет, комнаты нет, улица видна. Фонари, улица, все. Это как раз была комната, там, где спал ребенок с мужем. Я как раз вышла, получается, и в этот момент был прилет. И я кричу, просто стою на улице и кричу, «Рома, где Миша? Я его не вижу». Я обижала дом, смотрю, а там просто куча кирпичей лежит, куча всего лежит, и тут тишина. Я не слышу своего ребенка. А муж в это время говорит, я слышу его сто. Ему тогда была четыре одика как раз. И он начал отребать эти кирпичи. Дочка начала вызывать скорую, полицию звонить, всех звонить. А, и, и потом он говорит, я его слышу. Вот, ну он тут. И мы начали отребать вот это все. Он начал поднимать балки какие-то там. И он помоги, говорит, там ноги застряли. Мы его достали, мне показалось, что с ним все хорошо. И муж отдал мне, мы стоим, и тут как раз приезжают э, спасатели. Первые они приехали. Они подбегают и говорят, «Вам помощь нужна?» Я говорю, да, у меня ребенок, ну, как бы он... Он чуть-чуть приоткрывал глаза и дергался, ну, просто он, он, как будто его так дергало все. Положили его КТ делать, рентген делать. Я, я вообще не понимала, что происходит, вот вообще не понимала. Потом, когда уже там вышел врач-рентгенолог, он был возраста моего папы. И я спрашиваю, говорю, а что, что с Мишкой, скажите, пожалуйста. И он посмотрел на меня, как на дочку. И он не стал ничего говорить. Он просто не стал ничего говорить. Он сказал, врачи все скажут. Но я все повел он лежал в реанимации, он полностью был в этих трубочках, был полностью весь в ранах, в садинах, вот это обмотанный весь. Потом нас выписали по истечению времени, где-то через месяц уже. Через два нам поставили имплант. И он уже фу тут -ту начал получать свои реабилитации и полноценной жизни можно сказать, жить. Мы недавно приходили проверять, смотреть, ну, как имплант приживается. Они сказали, это, это чудо вообще, что он выжил, а то, что он сейчас умеет, это вообще. Нам спасибо, друзья, родственники все помогали. Тогда все коллеги, все звонили и говорили помощи. Я говорю, да нет, сейчас все будет хорошо, все хорошо. А потом, когда приходишь уже и понимаешь, что не хватает средств на реабилитации, на, на, на какие-то медикаменты, на все вот это. Хлопчик отримує занятия с кинезотерапевтом, эрготерапевтом, логопедом, з психологом, арт-терапией. І коли це є в комплексі, щоденно це набагато швидше дає результати в нашому реабілітаційному центрі. Модричі нас реабілітація сугубо нейро, нейрореабілітація. і ми працюємо так рутинно з такими пацієнтами, які мають ураження головного мозку, спинного мозку чи периферичної нервової системи. 90% це нейрореабілітація, і ми вже навчені командно працювати з такими важкими пацієнтами з ураженням нервової системи. Тому у нас і хороші результати, і ми швидше отримуємо в динаміці позитивний результат. Йому дуже тут подобається, тому огромне спасибо і Модричам, і Рінату Ахметову.